Так, вот это мне сказали, что это пиздец, круто, хайп, что жесть, капец. Вот это по-любому надо посмотреть. Я не понимаю, что это, и понятия не имею. Кто-то стучит в вашу дверь. И что это такое, блядь? Верите? Всем верить. О мой бог! Всем верить. Видел ли ты моего ребеночка? Она не... Чего? Какой-то... А, бэйби не в плане ребенок, а в плане бэйби. Чё, кстати, это вам не кажется, что это какая-то странная хуйня? Что ребенок это бэйби, и при этом бэйби это девка тоже. Это какая-то странная хуйня, да? Типа бэйби, блядь. Я только сейчас об этом задумался, блядь. Это как-то вообще, да, как будто бы странновато. Малышка-детка. Ну, вам не кажется, что это кринж какой-то, блядь? Малышка-детка. Не, я понимаю, что есть всякие добрые, милые названия, да? В отношениях. Но я, например, такие никогда не использовал, блядь. Малышка, детка, что-то без записки. Я бы сгнил с кринжа, нахуй. Малышка, детка. Что-то за ужас, блядь. А ты был в отношениях-то? А ты не пизди давай, не, тоже сиди, блядь. А как бы ты меня называл? Бля, ну вообще, кстати, у меня очень странные названия. Вот вы помните, как я Лаки называю? Что Лаки у меня иногда бывает и крок, и, ну, и пенис, блядь, и вот всякая такая хуйня. Ну, в общем, короче, на самом деле с женщиной такая же тема. Я не шучу сейчас, блядь. Абсолютно не шучу. То есть, типа, а чё? Ну, а чё, пенис это не милое название? Нет? Ёва? Ну да, наверное, блядь. Ты ее крок называешь? Ну, могу назвать, да. Ну это шлюбя, ебаный компот. Ты мой пенис. Нет, не так, блядь. Да, Пасёк, ты это так заворачиваешь, что это звучит хуёво. Ты мой пенис. Нет, не так, блядь. Я не говорю, Лаки, ты мой пенис, блядь. Я говорю, пенис. Ой, ёб твою мать, блядь. Ты что тут делаешь, Лаки? Я, блядь, я хуя... У нее еще такие глаза. Ты что, Лаки, ебанулась, что ли? Я просто говорю, чтобы надо, чтобы вы поняли, что я увидел, блядь. Смотри. Ужас. Вон, я смотрю вниз под стол и вижу там вот такое, блядь. Ну что это такое? Что у него такие глазки, блядь? Когда она боится, походу, опять ветра какого-то или сквозняка, блин. Дурилка. Пенис, ну иди сюда. Иди сюда, масло. Иди ко мне. Иди сюда, маслица. Жопка. Иди сюда, жма. Ну иди ко мне. Ты боишься опять, да? Ну, если тебе здесь спокойнее, тогда сиди. Жалко, блядь. Ёб твою мать, блядь. Kindly use headphones for a best experience. Я тут. Ладно, Эй, я отзовитесь. здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Чё это? Он Эй. исходит из коробки. О, Ой. что это, черт возьми? Что это Привет. за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Сколько парней было... Нет. 5. Много. Пошел нахуй. Где Ваня инсайдер? Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается Крипер? От 3 до 4 блоков. Так Я мало? думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Угу. Ладно, давай попробуем то, что нельзя Чё, блядь? загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты Не, понятно, а нахуй это надо, ничего не можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Мне это напоминает, как мы в этом... в Gamble with Your Friends голову Дрейка взяли, тоже было полезно. Верите? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка?
Ладно. А, ну чел, видимо, через этот бодрок играет, блядь, за этого верите, надо было заплатить $10, кстати. Хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Угу. И я буквально не знаю, о чем он. Хотя я уже знаю, что он о верите. Бля, вот бы мне кто-то прислал мод тоже прикольный. Надеюсь, вы А поняли. мне не верите бы надо, мне бы Дженни мод был, не был, не было, было, бля, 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 бля. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть верите? Может И быть. все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Хай! Я! Ладно, 20 угля. Ага. Этого должно хватить. Ого, Для а чего, здесь бро? так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. А где шарик твой? Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Какой звук издает мама? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? А какой звук... Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так. Стоп. Верите, где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я был запланированным ребенком. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Чей за парашу мы смотрим? Не знаю, сказали, что это хайп. Пока меня хватило на 4 минуты хайпа из 20. Так, во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, Верите? По идее, тут должно быть страшно скоро, да? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Угу. Погоди, ты полностью прав, Верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Чё? Я блядь? его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Так, ну пока это видео, это большое испытание, блядь. Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может мне начать выращивать картошку? Да Верите, палки обменяй, дебил, блядь. этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Так, ладно. Бля, он умеет круглый дом строить, я не умею нихуя. Бля, нихуя себе! Ладно, я закончил свой Блять, это лучше, чем любое, что я строил вообще в Майнкрафте. дом. Конечно, он выглядит отвратительно. Сука. но Отвратительно, он выглядит охуенно. То есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. И чё? Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Не понял. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Мой адрес. Ладно, ладно. Забыли.
Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у Блять, нормально то, что я хочу этому верить и в рот дать? Это пиздец, я больной меня нахуй. изумрудов? Придурок. 23. Я просто смотрю на него, меня он раздражает, мне хочется его отпиздить, блядь. Отпинать просто как мяч, блядь. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Ты не один такой? Мне лижут ногу. Прям сейчас, правую. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это А было вдруг бы это та неплохо. деревня, где все пропали? Яблоки. Тут нет никого. А, Третью ногу. Бля, бро, ну ты пиздец или что? Руслан, бля. Ой, блядь, какие вы мудаки. где Это жить? пиздец. Почему никого нет? Бля, только не говорите, что сейчас скример Погоди. выскочит. Это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Угу. Ну и ладно. Может, всех угнали в рабство. Ну, типа, вот эта хуйня в Майнкрафте, когда всех жителей берут и под землю закапывают, это ж пиздец. Погодите, я хочу спросить у Верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как Ой. будто был рейд жителей? Нет. Нет? Ну что, Кто-то был очень голоден. Почему я-то нахуй? Я вообще сытый. Я поел творог с малиной. И с 5 жителями. мне это не нравится. Я пойду домой. Ха-ха-ха! Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Чтобы трахнуть твою маму. Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя сильная сторона. Да. Я на вершине горы. А будет страшно? Она походу плоская. Кто? Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Ага. Отлично, я закончил смотровую Неплохо, кстати. площадку. Нормально. И она выглядит довольно офигенно. Что было, то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, Тебя ебать это не должно. что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А, Любимое место? Блядь, прям вот любимое мое место. Вот какое мое любимое... Ну, я думаю, что сральник, наверное. Ну, а какое, блядь? Наверное, сральник. А или какое, вот я думаю. Вот прям любимое-любимое. Да не, вот вы пишете KFC. Хуйня полная, блядь, потому что туда нужно... Блядь, нахуя мне идти в ёбаное KFC, если можно заказать, блядь? Это полная хуйня. Это пока ты туда придешь, блядь, пока закажешь.
Он тебя какой-нибудь школьник, блядь, сфотографирует. Прикиньте, какой это будет ёбнуто смешной хайп в ТикТоке, если я приду в Ростикс, и меня там сфоткают. Ох, ебать. Ну, каждый ребенок просто обоссытся нахуй со смеху, блядь. Не, это вообще не прикольно. Ну, либо перед компом место, либо сральник. Ну, наверное, перед компом, потому что я перед компом больше больше времени провожу, очевидно. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Бургер Кинг, ха-ха-ха, блядь. Подожди, что? Что? Что с ним? Ой. Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите, мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Нормально. Такая. Хорошая. Такой, с 40-х годов. На самом деле неплохо. Да. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у Мне тебя тоже есть прикольно. вкус. Чего, блядь? Я хотел бы так за чьим-нибудь домом понаблюдать, блядь. Прикольно выглядит. Мама. Доброе утро, верите? Есть Привет. что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Что? Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. Ой. О, я могу это остановить? Мог бы. Мог бы? Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. А ты не хотел бы его спросить, блядь, что будет плохое-то? Бы спросил. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Ты только не этот, блядь. Поехали. Ага. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет А следовать если кто-то обойдет вот так вот сбоку, что ты будешь делать? за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Ладно. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Мгм, Это мгм. что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Так она же не будет открываться. Ладно. Что, ебало стало еще страшнее. Ты... выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я... не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Да выкини его уже нахуй в помойку, заебал он пиздеть, блядь. Какой звук издает дверь? Ой. Ты это сделал? Привет? Ладно, верите. Вот ты... Ой, бля... Ебать, да ну нахуй. Я не знаю, что Ой, бля. происходит, но ты в порядке? Что Ёб твою мать нахуй! это за фигня? Останови это! Блять, останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ебаться. Ночь. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты странный. Знаете, как звучит ночь? Бля, сейчас. Блядь, сука. Ну как сверчки, блядь?
Это метель так звучит ночью, зимой. Я не знаю, Похоже? что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить А птички? Какие нахуй птички ночью? Ты что, больной что ли нахуй? Птички ночью спят, они не чирикают, блядь. защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним Железные птички. Ой, бля, какой ты мудак. Господи, 2 недели, блядь. об этом. Отлично, я закончил Что, стену, но идиот, что ли, блядь? она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Есть ночные птицы, но они вроде не пиздят. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Ага. Поэтому я поставлю сюда, и Бро, это не фонарик, по-моему. он будет тут, если понадобится. А где этот кружочек? Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Верите? Ну и все, и кидай его нахуй в лаву, и на том закончим. Нет. Нет. Это ты. Бери его за 2 уха и под эту музыку прям. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Я с тобой. На. Там что-то подразъебало, по-моему. А, нет, это... Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. И я подожди. думаю, что ты знал, И подожги нахуй дом. что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не Ага. поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Ого. Вот, вот тебе и Алиса AI, блядь. С меня хватит. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Алиса AI. Ну ты бы не отправлялся в башню в свою, если так вот подумать, просто попиздовал бы куда-нибудь. Окей. Вдаль. Судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Ага. О, у меня нет камня. Кам. Ладно. Придется развести костер. В доме, блядь? А пожар разве не разойдется? Ночь наступает слишком быстро. Нет? И тем более это скоро произойдет. Что странно, кстати. Но я должен быть в порядке. Я запер верите, и я на страже. Вон он там снизу, видишь? Бля, вообще, кстати, реально, надо бы найти какой-нибудь нормальный хоррор-мод в Кубаче и поиграть в него. Но типа не вот в ту хуйню, которую там с Хесо с Вовой играли в последние мы смотрели. По-любому же есть что-то нормальное. Что они до этого играли, и что будет норм. Вот типа как этот, блядь, типа как Нул, но Нул у него было ощущение, что он незаконченный какой-то, да? Ну, что-то наподобие, блядь. Окей, у меня есть еда, броня, Бэкрумс не, Бэкрумс это хуйня. блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Чего, блядь? Так тебе страшилки надо сразу, ты играть не хочешь в сам Майнкрафт. Почему, блядь? Ладно, пойду спать. О, Можно и поиграть. Verities nearby. чего? Ой. Нет.
Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Снимай О, фонарь. нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Есть пак Broken Script. Мы в него играли. Вот это как раз и тот, который я сказал, что нул. Ой. Это музыка, верите? Ой, блядь. Верите? О, мой бог! Ёб твою мать, Нет, блядь. верите? Верите? Боже! Уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? На скромника похож, блядь, гондон. А продолжение вы увидите во второй части, да, блядь? Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько Позади потребуется. тебя окно, долбоёб. То, что музыка закончилась, это не значит Окно. то, что оно ушло. Окно. Я не настолько глупый. Урод. Урод ебаный. Так, вы говорите, там вторая часть есть, да? Да, действительно есть, блядь. Ранее верите. Привет! Фу, интересно, блядь, стало. Я верите. Спрашивай о чем угодно. Я знаю все. Доброе утро, Ну тут страшилки страшные, блядь. Верите, есть что-нибудь на сегодня? Что-то придет через 3 дня. Все уже кончено, моб. Ты моб. Тебе 30 лет, блядь, и чё? Я с невероятным интересом смотрел видос волчонка Вероники, где девка забеременела от того, что помылась тем же полотенцем, что пацан мылся, блядь. И мне было ебать, как, ну, на самом деле, не иронично, было очень интересно узнать, что там будет, блядь. А это по сравнению с этим взрослее в раз 10, блин. Мой! Все, не Верите? надо, нахуй. О, мой бог! Убери, блядь. Писать захотелось. Я не пойду проверять эту дверь, ясно? Я останусь на этой кровати столько, Сейчас я не испугаюсь, потому что я знаю, что он сейчас обернется и у Чувырла выпрыгнет. сколько потребуется. То, что остановилась музыка, это не значит то, что оно ушло. Я не тупой. О, мой бог! Вот все, видишь, не испугался. Верите? Не убегай! Иди ко Стой! мне! Ёб твою мать. Что я сделал не так, верите? Не, он просто голоднее. Заходи, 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 заходи. Окей, давай. О, боже, беги! Блядь. Окно! Кажется, я... Ёб твою Верите, мать, стой! нахуй. Я ничего не сделал! Пожалуйста! Верите, что... Верите? Верите, почему у тебя нет лица? Верите, он идет, пожалуйста! Я вернулся! Я вернулся за тобой, ладно? Блядь, не знаю, лежит этот желтый шарик, и мне почему-то вспомнилась песня Мэйби Бэмби «Девочка-аскорбинка». Я мог убежать дальше, но я не стал! Пожалуйста! Реально, я иногда, вот, не иронично уж, понимаете, мне кажется, что у меня мысли психбольного. Ну как, короче, вот хоть один, блядь, человек... Вот, ну, есть просто такие, вот кто-нибудь, блядь, увидел этот шарик и подумал об этой хуйне так же, как я? Ну это ж пиздец, мне кажется, это неадекватная хуйня как будто. Верите?
Звуки, бро. Яйца чешутся. Это только не скример, Ты пожалуйста. вернулся ради меня? Да. Да, вернулся, верите. О, боже. Все кончено. Чего ты взял? Все закончилось. Сейчас тебе крышу оторвут нахуй. Как этот, как в клипе Егора Крида, где его эта бывшая крышу снимает. Помните, когда он на сральнике сидит? И там вот это ебло сейчас будет. Бля, потому что это логотип Сбербанка, блядь. Они помирились? Доброе утро, верите. Есть что-нибудь, что мне стоит знать? Молчит. Сегодня ясное небо. Если нужен опыт, есть спавнер скелетов к востоку. У тебя мало железа. Я починил твои печки. Ой, Надеюсь, поможет. он добрый. Оу, спасибо, верите. Он добрый. Я сделаю маленькую ферму позади дома, чтобы было больше еды. Мне Ура! надо стащить немного семян у жителей. Стащить. Здорово, бро. Я вернулся. И ничего покупать у вас не буду. Я просто пришел ограбить вас, окей? Да ее! 7 Ого. изумрудов за кожаный нагрудник. Ты серьезно? 28? О, ты умираешь. 57! О, это каждый раз, когда я их убиваю? Да, все нормально. Там вроде тоже должны быть семена. Не ходи туда. Ладно. Значит, не пойду. Знаешь, я... Это очень, кстати, правильная, блядь, правильная штука. Тебе сказали, не ходи, и ты не выебываешься и не идешь. Все правильно? очень хорошо не теряюсь. Ну серьезно, у меня просто отличное чувство Ты ориентирования. 9 раз спрашивал, где твоя база. Да потому что я тебя проверял. Твоя база находится у тебя за спиной. Я знал. Не знал. Вот теперь они дружат, Это ура. должно так выглядеть. О, вода. О нет, я даже ведро не наполнил. Дождь будет? Мне надо полить посевы. Погоди 5 секунд. Ура! Спасибо. Это безумие. Добрая концовка. Ты постоянно так говоришь. Потому что это всегда безумие. Как ты можешь быть таким спокойным? Эй, выглядит довольно неплохо. Свекла растет, Правда, или что это ребят? такое? А где шарик? А, вон он у него. Ладно, верите, я покажу, что такое настоящая музыка. Воу! Что это было? Я никогда не слышал эту песню. Если что, я имел в виду вот эту. А, О боже, верите, ты слишком имповый. а. Ой, а в аду страшно будет. Че за убогий мусорный спам? Прости, земляное искусство, но я строю здесь камин, так что пока. Пока. Бу, это должно... Блядь. А нет! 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 Да бля! Погоди, чего? Как булыжник загорелся? Бро, какого ху... Окей, это заняло время, но мы справились. И верите, что лучше из того, что я построил в этом мире? Камин! Фонарик. Правда? Не база Ты или... построил его потому что хотел, а не потому что нужно. Это Ну, лучшая часть строительства. Ну, Ты философ, бро. Скажи мне какой-нибудь а ведь правда. интересный Медь факт. Майнкрафт. Это как с Range Rover'ом. То есть он не нужен, но ты его купишь, потому что ты его хочешь просто. Со временем окисляется. Если ее не покрыть воском, она меняется. Ты чё это о чем я? Что бы ты ни делал, ты не остановишь это. А? Это неинтересно. Это даже, наверное, грустно. Правда такова. А, Ладно. ну как скажешь. Эй, есть поблизости еще одна деревня. Я хочу найти книжные полки, и может я... Зачем?
Не нужен, потому что ты не влезешь. Бля, может еще поехать в нем посидеть, блядь? Да что ж такое-то? Нахуй! Ну, потому что мне нужны зачарования, верите? Я дам... Вдруг ты влезешь сейчас. Да я влез в него, Шоги. Просто в нем, я думал, будет прям широко места много, а в нем не оказалось места меньше, чем в гольфе. тебе Чинка. чары. Попроси. Ну, может, я просто надо удобнее сесть как-то? Может, если я по-другому... может быть, если я по-другому сяду, может быть, тогда? А, дело вовсе не в зачарованиях, просто я хочу Нет по-настоящему... причин искать других людей. Ой. У тебя есть я. Ужасные отношения. Какое зачарование хочешь для меча? А, острота 5 и починка. Тебе нужно 10 уровней. Я знаю хорошее место фарма. Это, конечно, круто, но... Ладно, Тоже блядь. привет. Можно кое-что спросить? Нет подвоха. Валяй. ну всё. Мне там Ты что-нибудь сейчас... думаешь обо мне, когда не играешь? Блядь. что? Типа, когда я оффлайн? Да. Типа, когда ты в кровати вечером лежишь, или когда ты набираешь себе ванну, или когда... Я думаю, что тебя довольно сложно забыть. О, Хорошо. А ты думаешь, когда я оффлайн? Я жду. ой. Звучит одиноко. Так и есть. Смотри, Звучит я улучшил нашу страшновато. оборону. Теперь стены в 4 блока. Так что, возможно, они что-нибудь заблокируют. И там лава. А! Типа случайно. Нет. Правильное решение, но чувствую, я сейчас что-то пойдет нихуя нехорошо. Верите? Чё за... Пога- Нет, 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 погоди. нет, Погоди! Прости! Не делай Я споткнулся! Я клянусь, я споткнулся! поступать? И ты выскользнул из рук! Пожалуйста, верите! Ладно. Кстати, на другой стороне есть дыра в стене. О, бля. Мне туда рот засунуть или наоборот? Ладно. Спасибо, верите. Верите, поверил. Я понимаю, как это звучит, но ты должен мне поверить. Чувак, успокойся, это просто мод. Просто, блять, мод? Ты меня не слушаешь. А что если просто в него не заходить, например? В моем мире есть... Вот если мы поверим в эту реальную историю, в историю с таким шариком, почему тебе не сделать, ну, типа... И все. Типа, почему нет-то? безумный шар, который хочет меня убить. Ладно, что, по-твоему, случилось? Хорошо, а если ты умрешь в этом мире Майнкрафта, и чё теперь, блядь? И что? Пал в лаву. Ой, бля. Вылез обратно. Что если такой шар придет на Свинленд, блядь, и будет меня заставлять заходить? О нет, блядь, пожалуйста. Ой, блядь, только не это, блядь. Окей? Он был за мной. Просто сидел там, но я видел, как он упал. И ты ничего не монтируешь? Я ничего не монтирую, бро. Я держал это в себе 3 дня. Я не мог сказать ничего вслух, не мог вести себя странно, мне просто пришлось быть нормальным. Но я больше так не могу, мне нужно, чтобы ты пришел и увидел это. Пузятина, да это не пузятина, долбёб, это... Что у меня потом, вот такой вот цвет кожи, это шортики, вот. Это шортики. Твиксель... Блять, он решил своего типа подставить под эту хуйню, что ли? Твиксел. Иди сюда. Вот это? Это он? Это он.
Вообще-то он даже милый. Ты должна быть его друг. Приятно познакомиться. Я верю тебе. Спрашивай что угодно. Я все знаю. О, это самое лучшее время, чтобы сейчас прямо нажать Escape и выйти из мира и оставить их вдвоем, блядь. Все, и проблема решена, блядь. Примерно так же черешня Рофису и попала, блядь. Ладно, ну, привет. Верите? Привет! Я много о тебе слышал. Твиксел. Чего именно я вообще должен бояться? Во-во-во-во, заебись, да-да-да, так. Ладно, отлично. верите. Сколько будет 847 на 23? 19 Я хотел ответить, он меня опередил. 481. Я знал. Верно! Хотя я вру, я даже не смог бы такое посчитать. Чувак, он мне нравится. Думаю, ты слишком долго был один. Чего? Он мод. Хорошо сделанный мод. Но он ничего такого не делает. Он ответил на пару вопросов и пошутил. Ты играешь в этом мире уже столько времени. Сколько? Ты не слушаешь. Я слушаю. Просто думаю, что ты... Бро, Чё? ты боишься шара. И что, блядь? Этот шар превратился в 3,5-метрового монстра и пытался меня разорвать. Ты проверил, был ли это реально он? Бро, они... Ну, кстати, когда монстр за ним погнался, он же пришел, и шар-то был на месте, верите, блин, так-то. выглядят абсолютно одинаково. По сути. Я буду за ним присматривать, ладно? Но я ничего не сделаю, пока не увижу что-то по-настоящему странное. Ты его в лаву кинь. Вот тогда, блядь, может быть, увидишь нечто странное. Ладно, хорошо, бро, как скажешь. Да, неделя, честно, тяжелая, расписание ужасное, но мне нужно продолжать Закрывай выпускать нахуй видео. Не двери. спеши и не забывай отдыхать. Мне очень нравится твоя серия. Я никогда еще так не боялся. Спасибо, эта серия много значит для меня. Ты сказал ему, что я ютубер? Нет. Что я делаю видео? Мне очень нравится вот там, где ты пел Лингангули и в KFC бежал за крылышками. Нет. Откуда он тогда знает? Я пытался сказать тебе это, если что. Все в порядке? Да. Да. Ладно, я начну разбираться. Мы с Твикселом будем строить, так что оставайся здесь, хорошо? Я не хочу, чтобы ты запылился. Окей, в сети вроде есть 4 теории. Лава не работает, мы это знаем. Но некоторые говорят, что... А чё? Просто там так скучно. Пиздец. Ты открыл дверь. Оставайся там, лады? Так, на Вики ничего нет, но есть старый пост на форуме от кого-то, у кого был такой же мод, и он сказал... Так. Нет. Верите, что я сказал? Оставайся там. Привет, ты мой любимый стример. Спасибо большое, Солнце, спасибо. Ладно. Давай продолжай. Что ты собирался сказать? Я не могу продолжать, сундук только что... Ну, это было неловко. Ой. Нам с Твикселом нужно поговорить, хорошо? Так что оставайся здесь, если что, это не про тебя или что-то другое, просто это личное. Ладно. Ладно. Оставайся здесь! А чё у чела был в руке какой-то нож кровавый, блядь? Ладно. Это что за хуйня у него в руке? Что это такое, блядь? Факел? Какой он так выглядит, как нож, блядь? Оставайся Какой-то. здесь! А, понял, просто такой факел хуёвый. Ладно. Ладно, я кое-что нашел. Есть один пост от парня, у которого этот мод был 2 года назад. Ага. Он сказал, что единственный выход это... О, боже. Перестать играть в компьютер, может быть? Он ведь слышит нас оттуда? Да, почти уверен. Ладно, теперь я понимаю, о чем ты. Я что-то вспомнился видос, мне в ТикТоке попался, где сидит какой-то маленький ребенок, и его мама его снимает так вот на телефон и делает вид, что читает новость какую-то, и такая: генеральный директор Роблокса был найден сегодня мертвым, и ребенок такой: Роблокс? Теперь все плейсы и карты станут недоступными и больше никогда не будут включены. И он встает и начинает...
Бля, такой мед, бля, бизнес. Я его отвлеку, а ты иди к себе домой и ищи пока что-нибудь, хорошо? Понял. У меня уже закончилась еда. Подожди, верите, какой лучший способ, чтобы она не заканчивалась? Никогда не уходи далеко от дома. Это про тебя, но это про меня, только в моем случае это будет не Roblox, а контракт с фонбетом, например. Это не совсем про еду. Это лучше, чем Тогда да, бля. совет про еду. Ты вообще о чем, бро? Ай. Ой. Лавах. Я так и не научился это делать. Думаю, нормально. Не то чтобы вот так. А Верить. с донатов нет? Да не, вот у меня 2 постоянных рекламодателя есть. И если любой из них уйдет от меня, мне будет пиздец как грустно. Мне реально, блин, и тут дело даже не в деньгах. Тут дело в том, что за столько, вот сколько мы уже сотрудничаем, что с донатов нет, что с фанбетом, они мне уже стали как родные, понимаешь? И их потерять, это будет как вот потерять члена семьи буквально, да? То есть, ну, реально мне будет вообще очень некомфортно. Нет, ну я серьезно говорю. Они тебе уже 10 хат отдали. Не 10. Что игроки никогда не понимают сами. Что мир всегда живет. Есть ты в нем или нет. Ты ведь про Майнкрафт говоришь, да? Конечно. Ладно. Просто Вот уточни. с донатов нет, ты не особо долго. В смысле, не особо долго. С ними год уже с лишним, по-моему, не? У тебя сегодня хорошее настроение? Я просто рад потусоваться. Нам стоит делать это чаще. Дольше Да, даже. точняк. Почти. Еще 5 минут. Поторопись, бро. Ага. Что там его тип делает, друг? Где Я не он? понимаю. Кто? То, Твой друг. он ушел исследовать. Типа, хотел смотреть мир. Хм. Он заметил. Ты готов? Ой-ой. Понял. Возвращаюсь. Не выпускай его из виду. Так. Моб, ладно. Я нашел. Что? Неважно, я расскажу позже. Ты о чем? Просто кое-что, Есть способ от него избавиться, видимо. что я нашел, исследуя мир. Крутые биомы, ничего интересного. Хорошо. Я рад, что ты наслаждаешься. У нас же не мир с одним биомом. Ой. Что, он ускакал, блядь, как кролик? Этой ночью. Привет, Виксел! Блядь, сука, нахуй. Ой, блядь, зря. Короче, по чесноку говоря, я сейчас чуть не обоссался, блядь, по правде говоря. Я просто говорю, что я хочу писать, я дернулся, у меня аж все сжало внутри. Это ужас, блядь. Я чуть не секанул. А? Где? Черт. Остались документы, возможно. Верите? Он ушел. Куда ушел? Решил пойти домой. Ну, он бы попрощался? Думаю, он спешил. Нет. Ой. Я только без скримеров, Нет. а то я обоссусь, реально. А вот сейчас пописать сходить, ебаный компот. Пожалуйста. Ой. Нет. Нет. Проверь сундук. Ничего нет. О, О боже. нет. Нет. О боже, Твиксел. Зачем я тебя пригласил? Ой. Снова мы вдвоем.
Разве так не лучше? Угу. Я пойду на восток искать другие деревни. Восток уже обчищен. Это не стоит того. Я сам решу. Как скажешь. Их две. Ой. Что за хуйня? О, я нашел его базу. Лава Х. Void Х. Милли Х. Команды Х. Утопление Х. И вопрос. Я только без скримеров, я сейчас обоссусь, я очень хочу писать. Опа. Пожалуйста, только не пугайте, я писать хочу. Нет времени. Он старше самой игры. Я не знаю, как это работает, но даты не совпадают. Самое раннее упоминание, которое я нашел, относится к тому времени, когда Майнкрафт еще не существовал, и оно соответствует. Он не хочет тебя убивать. Всех, кто был до тебя, он удерживал так долго, как мог, а когда они пытались уйти или сопротивлялись, он останавливал их. Его не остановит оружие, огонь и команды. Ты не можешь уничтожить то, чего нет в файлах. Ты должен заставить его остановиться. Ага. Блять, включи ему этот, блять. 131 часть, Дрейк смотрит тиктоки. Он нахуй сам из мира съебнет, блядь. Ой. Обернись, блять. А, и все? Все, блять. Ну, кстати, эта часть без скримеров. Бля, ну прикольно, кстати. Реально прикольно. Я думал, будет прям хуйня. Ну нет, сначала просто очень такое начало было.